Всем привет, друзья! Захотелось мне приготовить чего-то интересного и вкусного. Есть у меня в хозяйстве перепелочки. Забил я несколько штучек. И с прошлого года у нас остались хорошие, вкусные, замороженные белые грибы, боровики. И вот я сегодня приготовлю супчик из перепелок с белыми грибами. Я думаю, получится очень вкусно. Тем более погодка замечательная. Ароматные грибочки очень сочетаются с хорошей вкусной перепелкой. Перепелка, она очень напоминает дичь. Это будет вкусно. Итак, что же нам понадобится для нашего супчика из перепелок с грибами? Ну, конечно же, это вот эти замечательные перепелочки. Поглядите. Свеженькие, молоденькие, вкусные. 5 штучек я взял. Также будет морковь, лук, картофель. Предварительно я отварил грибы. Вот взял бульончик, слил, процедил. Ну и, конечно же, вот белые грибы. Чтобы время не терять, я их предварительно отварил, чтобы долго это не варилось. Итак, приступим. Первым делом, что нам необходимо, это порезать лук и морковь. Морковь порежу мелким кубиком. Итак, друзья, лук с морковью порезали. Теперь ставим казан на огонь, разогреваем его и первым делом пожарим лук с морковкой. Потом займемся перепелками. Берем сливочное масло, грамм 100. Масло разогреваем, смазываем казанчик. Сперва пассируем лук. До прозрачности. Добавляем к луку морковь. Ну вот, друзья, заправка для борща готова. Вынимаем ее и оставим пока до поры до времени. Перепелок порежем пополам. Повдоль. Отправляем перепелок в казан. Добавлю еще слегка сливочного масла. Немножко обжарим их до слегка румяной корочки. Таким образом наш супчик получится еще более ароматным и вкусным. Все, друзья, думаю, такого состояния будет вполне достаточно. Теперь добавляем, заливаем наших перепелок ароматным грибным бульоном. Для полноты добавлю еще кипятка. Оставляем вариться перепелок до полуготовности. Пока перепелки у нас варятся, займемся картофелем.
Картофель нарежу небольшими кубиками. Итак, друзья, перепелки у нас приготовились до полуготовности, сварились. Теперь можно добавлять грибы. Они уже почти готовые, поэтому все хорошо. Долго варить не надо. Добавляем картофель. Вот такой вот наваристый супец. Довел я суп до кипения. Теперь необходимо его посолить и поперчить. Сперва, наверное, пол столовой ложки я добавлю. Смотрим. Еще пол ложки. Теперь нормально. Друзья, оставляем супчик томиться до готовности картофеля. Потом добавим нашу заправку, зелень. Еще немножечко потомим, и супчик наш будет готов. Ну все, в принципе, можно добавлять. Оставляем томиться минут на 15. Для пущего аромата супа добавим немного перца черного. Также добавлю 3 листика лаврового листа. Пока наш перепелиный супчик томится, нарежу я зелень. Друзья, осталось совсем чуть-чуть. Добавляю свежую зелень. Еще 5 минуток потомится, и наш суп готов. Вот такой вот замечательный, легкий, наваристый супчик с перепелок с боровиками. Грибной сезон еще не начался, но у нас еще запасы прошлогодние. Супчик настоится 5 минут еще, и будем дегустировать. Предвкушаю, как это вкусно. Ну что, дорогие друзья, нашему супчику осталось настояться 5 минут. Будем его дегустировать. Ну что, дорогие друзья, давайте испробуем, что у меня получилось со сметанкой. Красота! Ароматный. Грибочки сварились. Очень ароматный вкус грибного супа. Слегка чувствуется перчик, но не остро. Замечательный летний супчик. Перепелочка сварилась. Какое это обалденное мясо, друзья. Такое оно вкусное, что прям от костей остается. Молоденькая. Замечательная перепелка. На этом, дорогие друзья, я заканчиваю наш вкусный репортаж. Всем я желаю вам приятного аппетита. Всем добра, подписывайтесь на канал. Готовьте вкусно, готовьте вместе с нами. Всем до новых встреч, всем пока-пока. А мы будем ужинать.